В Владикавказе ремонтируют улицу Ленина. Сейчас строители демонтируют тротуар, потом уложат асфальт. Также установят новые бордюры, заменят дорожное покрытие на проезжей части. Работы планируют завершить к концу июля. В данный момент происходит ремонт улицы Ленина от Кирова до улицы Церетели. Будет устройство основания, также укладка асфальтобетона, замена бордюра. Также деревья будут обрамляться по ребрикам, дабы все было цивильно, красиво. По дороге около 12 тысяч квадрат будет заменено полотна, по тротуарам около 9 тысяч.